Наидобрейшего всем дня. Мы выехали на работку, едем в село Лебедевка, это 50 там, чем-то километров от Киева. У нас там загрузочка, едем с Саней вместе. Саня с той стороны Киева едет, мы сейчас в сторону Вышгорода. Академгородок уже проскочили, сейчас 11:30 по времени. Академгородок проскочили, едем в сторону Лавины, блин, ну почти не красный, все успеваем. Это вообще типа охренел. Едем грузиться, там 2 машинки или 3 будет, 3-4, непонятно, короче. Газуем в сторону Вышгорода, в Вышгороде подождем Саню, поедем вместе с ним. Это через дамбу. Через дамбу, короче, да, в сторону хер знает куда. Я там никогда не был. В Лебедевке. Шеф скинул точку, так что двигаемся в ту сторону. Все, включимся. Ребятушки, мы едем потихонечку, едем в сторону Вышгорода. Это я не знаю, как, кстати, называется дорога. Это в сторону Ирпеня. Академгородок, направо-направо. Едем. Не едем не спеша, ждем Шуру. Потому что если сейчас буду ехать быстрее, Саня приедет. Ну, там ему трошки тянучки по городу. Едем потихонечку. Чтоб шеф не говорил, что типа я стою, что не еду. Я еду себе там, 40 еще. Чуть буду ехать 40-50. Сейчас перестроимся левее, нам там будет налево с горки сейчас. Что? В паре Саня поедет. Сначала в одну потихонечку, как не ехать в левом ряду до низу. Там вроде пробки нету. Пустые, они перестраиваются уже налево, потому что сейчас тут таковники будут ехать. Горнячком, обязательно горнячком. С горки тормозами не тормозим, чтобы не горелись, не полить колодочки. Все, сейчас поворачиваем налево под знак. Нет, тут нема вроде знака, дальше будет знак там направо. И как раз выезжаем на Вышгородскую. Саня едет по Богатырской сюда. Так что мы где-то с ним сейчас возле сельпо станем. Возьмем какие-то сухари, балабасовые и будем ехать дальше. Так, ну что, мы поворачиваем уже направо на Вышгород. Тут висит значок грузовым запрещено. Берем чуть пошире, чтобы по ямкам там с краю не ехать. Шестую передачку. Значок грузовым запрещено. И поехали здесь потихонечку. Саня где-то уже в дороге где-то дотягивает уже до сельпо. Прописал мне. Тут копы бывает хапают за то, что грузовыми ездим. Кстати, не знаю, что тут нельзя грузовым ехать, в принципе, тут. А он там есть немножко жилого сектора, но все равно. Вот тут выстроили. Я последний раз тут был, то один фундамент заливали. Так, ребятки, ну мы уже чухаем по дамбе. Киевский РЭС. Люк. Еще один люк под колесами. Еще один люк. Еще один люк. Это едем по дамбе.
Сейчас съезжаем. Оп, бочинка хреновастая. Так, ребятки, мы стали. Шура, ветерочек. В тенечек. А лучиком. Едем дальше. По дамбе еще, я думаю, там одно количество километров. Да, 10 где-то, Больше, мне точку скинь. 18. Точку скинь. Я точно. Все. Съедь вперед, я за тобой. Да, давай. Да я не буду навигатор включать. Давай я. Нет, чтобы я навигатор не включал. Все, ходу, выезжаем. Газуем дальше. Шеф, не звони, пожалуйста, давай быстрее, быстрее не будет. Смотрите, в Лебедевку есть еще. Трогаемся. Так, ну что, мы свернули с дамбы. Коттеджный местечок Лебедевка. Тут направо-налево внимательно объезжаем велосипед и смотрим за спереди заезжающими машинами, потому что подъемчик на мост, не видно, кто едет сверху. Хотя мы высоко сидим, но на всякий случай надо убедиться. Так, Лебедевка. Лебедевка. Саня едет по навигатору, еду за ним. Потому что видео пишется. Когда тут был, наверное, маном еще, что-то я тут возил. Или сюда просто ездил, куда-то проезжал через села. Едем по навигатору, включимся. Ребятки, дорога желает лучшего, но чувствую, что это будет пиздец. Так, дорога кончилась. Пошел песок. Шура, бачу, ходом прошел, маслает. Да. Заехали, так заехали. Слава богу, дождя нет. Я так и знал, что такой заезд будет. Вот чуйка у меня была, я по навигатору посмотрел, что там много сильно поворотов и какая-то хреновая дорога. Так что да, едем. Главное тут не остаться сейчас нигде. Такое. Саня переживает, что продуктов рядом нету. А ему говорил, надо было сразу поесть перед выездом, а потом ехать. Лесочек. Красиво. Так, подписчики, мы грузимся. Ездили только что с заказчиком смотреть выезд отсюда, потому что сказал, туда выезжать нельзя. Я и заезжали. Контент несется нам навстречу просто. Пыльно. Короче, Брат. все, Джессика, Саня грузится, и потом я стою гружусь. Всем привет. Привет, мои подписчики. Санька загрузился салатами. Стоит директор. Джессика сейчас будет ему разравнивать по углам. Таким легким воздушным. Саня мочевина. Звоните, пишите. Да, давай, четко, чтобы не разлеталось ничего, все. Поприжимаю сейчас. А то только коринчик он уперся. Да, я затентуется сейчас. Да я затентуюсь тоже, только тента нема. GCB-шник трошки этот. Девко Олег Сергеевич. Сани там еще может два ковша. Вот что он там морозится, там спереди пусто у него. Сейчас еще туда ему салатов этих. Да, ты что, смотри.
Надо было одну машину заказывать, кубатурника моего. Корень пошел. Так, Саня загрузился салатами. Я стал грузиться. Фура развернулась, приехала обратно, но там не пускают на той выезд. Ну, в лесочку. Все красиво. Саня. Так, ребятки, ну мы загрузились. Выезжаем. Искал внимательно за этим сучками, чтобы кулом где не поцарапать. Короче, шо, пизданул я палец себе. Охуенно. Кольцо погнул. Потихонечку едем. Ребятки, мы стали руки сполоснуть Саньком. Едем дальше. Короче, шо, зацепился я за кольцом за борт. И видео выложу только через неделю. Похоже на работу лесовоза. Едем в лесочку, все четко. Все красиво. Она сейчас не заблудится в нем, конечно. Такое, грибники. Чистые грибники на самосвале в лесочку. Тут дневка люди ездят. Ладненько, двигаемся. Так, ну что, ребятки, мы попрощались с Лебедевкой. Саня я так полюбил. Короче, мы выезжаем уже на сторону Вышгорода. Право, слева, внимательно. Будут все резко, быстро ездить. Все, едем в сторону Киева. Нам 60 километров до выгрузки. Сейчас у нас 2 часа. Немножко будем ехать, я думаю, часика полтора до 2 точно. Пока сейчас набережную по Киеву возьмем. Я думаю, что часика полтора, я думаю, может заскочим, что-то перекусим еще. И как бы быстро ехать нельзя, такой там одни салаты сверху лежат, чтобы не повылетали. Тента нема, Сани тоже как бы, он как бы есть, но как бы нет. Так что все, мы газуем дальше, включимся. Ну что, мы ехали по Богатырской, там все стоит, пиздец. Короче, по рации узнал, коллеги говорят, 2,5 часа переезжали. Короче, мы сейчас сюда потянемся через Оболонь, потому что пиздец. Санька сзади тоже щимит тут мелких. Спасибо. Короче, едем, я думаю, полтора часа показывают двигаться еще отсюда до свалки. А я думаю, пока мы тут проедем, будет набережка стоять. Так что, короче, не айс. Ну вот, что, пробочка, тянемся, ремонтики дороги. Весна пришла. Сколько мы проехали? Полчаса мы проехали, не знаю. Пешком бы быстрее немного было. Ремонты, Санька там сзади меня плетется потихоньку. Ножку запустим. Мелкую. Да, поразбирали тут Оболонь немного. Ремонтики, не за что. Подписчик слева стоит, смотрит, что я снимаю. Дядьки молодцы.
Смотрите, из-за чего, конечно, была пробка. Два ряда поворачивают на Московский мост. Из-за этого такая тянучка. И вот суки, и реально суки, они в этом едут, включают поворот налево. Когда-то давно, еще давно я тут МАЗом ездил, когда по городу. Тут же тоже ремонт был на Московском мосту. И вот они заезжают сюда, и в два ряда встают и стоят. Тут третий ряд встал, и реально никто не мог заехать. Вот реально тут никто не мог заехать. Тянучка вся оболонь, из-за этой херни стоит вся, сука, оболонь стоит. Оболонь стоит, Богатырская стоит, все стоит, ни хера нигде не проехать. Мы сейчас заходим на заправочку, ждем Саню. Саня где-то догоняет. Заходим на заправочку, возьмем худого какого-то, кофеечка. Да будем ехать дальше, 3 часа уже. Я думаю, еще минут 40 и мы сделаем этот вечер. 40 минут и мы на месте. Заходим, включимся. Так, ну что, мы заскочили на Галузка заправочку, взяли нон-стоп, по мороженку, по худогу. Едем дальше. 3:20. Производим ремонт тентов. Раз вы трохи приглушить. Все, едем дальше. Еще 40 минут и мы на месте. Еще полчаса и мы выспались. Полпятого Артур говорил, шеф-директор, в 3. Ну, плюс-минус. Там не 3, там и 4. Экспресс-тест фирма тут находится. Ребятки, мы на свалке, Саня высыпается уже. Вот я тоже открываю борт, выезжаю. Ребятки, я поднимаю кузовец. Саня закрывается. Что, 4 часа. Все четко. Выезжаем, моем руки сейчас. Переходу, пароходу. Так, ну мы выскакиваем на горочку. Сейчас звоним шефу. Что там дальше делать? Работаю. 4 часа, блядь, ходку делали полдня. Я еще борт не закрывал, сейчас выйдем, закрою борт. Не, в пыли тут в кабину не поналетало. Поднимаемся. Поднимаемся наверх. Так, голубчики, тут лососевый КамАЗ стоит. Мы с Санькой выехали, Саня едет на загрузочку, мы уже чухаем на базу. Где-то с Ромчиком сейчас будем ехать в сторону базы. Зайдем, заберем наклеечку, заказал все. Сейчас приедем на базу, поснимаю, какая наклеечка. Саня на загрузку на Василькранке, мы на сегодня шабаш. Все, подписчикам привет. Доставка типа как новые почты, смотрите, Мерседес головку везет он в прицепе, и охренеть. Ладно бы легковую, а так голову везет. Я так понимаю, что там она целиком или чисто. Не, чисто кабина не может быть, потому что она по высоте бы стала как раз четко в прицеп. Серьезная доставка. Короче, мы на заправочку и на базу. Ребятки, мы заезжаем на базу. Мальчик заталкивался. Воротки, я так вижу, один раз не попал точно. Я забрал наклеечки с почты. Сейчас будем клеить. Фа-фа. Ребятки, мы на базе, короче, в КамАЗе в лососевом застучал двигатель. Ромка его притянул, мы ездили, брали, как называется, жесткую цепку. Ромка сейчас будет заталкивать его назад. КамАЗа.
Наверное, Ром не пройде, подожди. Ребятки, ну все, мы запарковались, короче, все. Всем хорошего вечера, хорошего просмотра. Будем заниматься двигателем сейчас разбирать.